Авторадио представляет 2 часа и 8 минут северной столицы. Приветствуем, друзья! Александр Курдин у микрофона. Всем здравствуйте! И сегодня в музее Эр-Арта начинает свою работу выставка британского фотографа Paperboyo, преображающего городские пространства с помощью минималистичных силуэтов из бумаги. С помощью бумаги и ножниц трансформируются достопримечательности города. Фотографии публикуются в Инстаграме. Вот сегодня в нашей студии мы встречаем человека с одним из поистине самых творческих аккаунтов в мировом Инстаграме британского фотографа Рича МакКора вместе с переводчиком музея Эр-Арта Яной Горбовских. Рич, приветствуем вас. Здравствуйте. Hello. Hello. Nice to be here. Плюс 7 911 98 98 88 4. Друзья, наш WhatsApp. В группе ВКонтакте Авторадио Санкт-Петербург идет прямая трансляция. Можно Ричи еще и посмотреть. Если вы слушаете Авторадио сейчас не за рулем, то открывайте инстаграм-аккаунт Paperboyo, знакомьтесь, изучайте и присоединяйтесь к нашей беседе и перед походом в музей Эр-Арта, где можно все это увидеть. Итак, я хочу начать с вашего интервью, которое вы давали одному российскому журналу. У вас спросили, планируете ли вы приехать в Россию. Вы сказали, точных планов нет, но я хочу приехать в ближайшем будущем. Конечно, начал бы с Москвы и Кремля, а еще доехал бы до Шуховской башни, потом рванул бы в Казань за красивой архитектурой и на остров Кижи. Конец цитаты. Где Петербург, Рич? Неужели в Англии про Петербург никто ничего не слышал? Вот мы сейчас дожидаемся перевода и услышим ответ Рича. Друзья, инстаграм-аккаунт Paperboyo, заходите, узнавайте, там безумное количество всего интересного, чтобы понимать, о каком контексте идет речь в нашем сегодняшнем разговоре в эфире Авторадио. You've done your research, so that's impressive. But yeah, no, Russia's well known for its incredible architecture. Вы хорошо подготовились, спасибо большое, я впечатлен. Но Россия известна своей потрясающей архитектурой. And I guess sometimes maybe St. Petersburg is overlooked because of Moscow's just fame and being the capital. But now that I'm here, I can see there is incredible stuff here. И, конечно, иногда можно проглядеть Санкт-Петербург, который затмевает Москва. Большой, громкий город, потом еще и столица. Но сейчас я приехал в Петербург и вижу какой-то потрясающий город, и, конечно же, буду думать о нем. So I'm gonna make sure I use my time here to research, look around and get inspired, and then have to come back another time. То время, которое мне предстоит здесь провести, я теперь уже проведу в подготовке следующих проектов, буду внимательно знакомиться с местными объектами и надеюсь, что еще вернусь и что-нибудь здесь сделаю. А сколько у вас дней в Петербурге здесь? So this is just a short trip this time to promote the exhibition and to explore. But yeah, I'd love to come back for a longer trip. Сейчас очень короткая поездка, на самом деле, исключительно под открытие выставки. Но я, конечно, надеюсь, что удастся вернуться на более длительный срок. У вас уже была экскурсия по городу обзорная? Удалось ли что-либо хотя бы краем глаза посмотреть? Not yet. So I flew in fairly late last night. So the first thing I saw actually from the aeroplane is the big gas tower lit up. So immediately that's one building I want to do something with there. Если честно, пока что не успел. Я вчера прилетел поздно вечером, но первое, что я увидел по дороге, была башня Лахта-центра. Так что, наверное, с ней мне удалось бы что-нибудь затеять интересное. А, кстати, когда вы изучаете, смотрите город как некий фланер, у вас в сознании остаются крупные объекты? Или вам удается улавливать какую-то красоту в мелочах? Каков подход, сейчас узнаем у Ричи МакКора. That's a good question because it's both. Sometimes it's just sort of an unusual angle or something that's just a bit quirky about a building. Очень хороший вопрос, спасибо, потому что бывает по-разному. Иногда меня цепляет какой-то необычный ракурс или какая-то общая странность какого-то здания. But also, if there's something really big and grand, it's kind of funny playing around with that and doing something that's kind of... If it was a big building, then doing a giant, which therefore makes the perspective of the building a bit smaller and then just sort of confuses you as a viewer, which I think just playing around with
mind tricks. It's good fun. Большие объекты при этом, конечно, интересны по-своему, просто потому что с ними можно затеять какую-нибудь такую штуку, которая позволит немножечко сбить с толку зрителя. Мы имеем какое-то огромное сооружение, добавляем к нему еще более гигантского персонажа, и это начинает игру своеобразную, немножечко будоражит наш мозг. Ну вот я нашим слушателям, кто еще не добрался до инстаграма Paperboyo, расскажу, что в июле 2015 года все началось. Британский фотограф МакКор сделал свою первую креативную фотографию. У вас был Биг Бен в виде наручных часов. То есть соответственно, так сказать, к фокусу, да, к тому, что попадает в объектив, вы доложили некий предмет, вырезанный из бумаги, таким образом преобразовав реальность и пропустив ее сквозь себя. Считали ли вы, сколько уже объектов прошли через вас? Напомню, друзья, сегодня в Эрарте открывается выставка фотографа МакКора, Instagram Paperboyo. Там все подробности, а прямо сейчас у нас в эфире. I think I've lost count, but I would say close to 400 or 500. But there's also been some buildings that I've gone back to and re-photographed because I've had a different idea or I've had found a different angle. But I'd say, 400 to 500. Я, признаться, уже сбился со счету, но по моим предположениям это примерно 400-500 объектов. И тут надо еще оговориться, к некоторым я потом возвращаюсь, потому что рождаются какие-то новые идеи, и я потом делаю новый проект с тем же самым зданием. Друзья, мы сделаем короткую паузу в студии Авторадио. Британский фотограф МакКор, который представляет сегодня открывающуюся выставку в музее Эрарта. Там городское пространство преображается с помощью минималистических силуэтов из бумаги. Продолжим общение с фотографом после небольшой паузы. О пробках поговорю прямо сейчас. Авторадио представляет Автомонитор Авторадио. В северной столице 2 часа и 15 минут. Фиксируем 3 балла. И начинаем с сообщения от пилота Лехи Карела. Сообщает он, из-за ДТП собирается серьезная очередь машин на Кольцевой перед Пулковским шоссе. На северном берегу Обводного не спешим от проспекта Обуховской обороны до Днепропетровской улицы. На Каменноостровском, Троицкой площади, Троицком мосту, Лебяжьей канавке. Уплотнение от Академика Павлова до набережной Мойки. Ну и, друзья, ждем ваши подробности на наш WhatsApp. А через пару минут продолжим общение с нашим гостем. Автомонитор Авторадио. «Есть о чем рассказать» в эфире. Отправляйте сообщение на WhatsApp Авторадио. +7 911 98 98 88 и 4. Реклама. Настоящий водитель всегда бережет себя и машину. Настоящий водитель никогда не выезжает на железнодорожный переезд, не убедившись, что это безопасно. Российские железные дороги говорят спасибо настоящим водителям и предупреждают: будьте внимательны на железнодорожных переездах. Помните, чтобы остановить поезд, нужно время. Чтобы остановить жизнь, одно мгновение. Закройте глаза. Представьте кухню своей мечты. Каждую полочку, каждую дверцу. Откройте глаза. Кухня готова. Кухни от Первой мебельной по швейцарским технологиям. Закажите кухню онлайн до 7 ноября и получите дополнительную скидку 15 тысяч рублей. Подробности на сайте 1mf.ru. Завод «Первая мебельная фабрика». Санкт-Петербург, ОГРН 102 780 685 96 62. Как выбрать лучшее для питомца? 4 лапы знает и поможет с выбором. Корма и лакомства, наполнители и аксессуары. Все для гигиены и активного отдыха. 4 лапы. Ежедневно работаем для вас. Авторадио слушает Санкт-Петербург, слушает Ленинградская область, Выборг 107 и 9 FM. Кингисепп 100 и 3 FM. Луга 97 и 8 FM. Любань 98 и 8 FM. Авторадио представляет
Друзья, мы продолжаем в прямом эфире в студии Авторадио. Общаемся с британским фотографом Ричем МакКором, который сегодня открывает выставку в музее Эр-Арта. Все, что можно будет увидеть, по сути, в виде тизера можно ознакомиться в инстаграме Ричи МакКора, аккаунт Paperboyo. Там много всего любопытного. Ну и сегодня в прямом эфире мы общаемся с Ричем здесь, в студии Авторадио. Ну и, друзья, прямая видеотрансляция идет в нашей группе ВКонтакте Авторадио Санкт-Петербург. В одном из интервью вы сказали, все, что происходит с вами, это по большей части, точнее даже в интервью это не сильно наблюдалось, но скорее вопрос тогда. Это по большей части по приколу то, что вы делаете, и в каждом ли вашем коллаже есть смысл? Дело в том, что недавно была такая актуальная публикация про экологический саммит в Глазго, в котором в буквальном смысле жарят планету, и насколько в каждый смысл, в каждую публикацию вы вкладываете какие-то смыслы. So, yeah, most of my stuff is just for fun, just for the pure fun of it and to make people smile, really. Большинство вещей, они действительно просто для удовольствия, чтобы люди улыбнулись, когда их увидят. But in the process of being able to entertain people and make people smile, I think it's great to be able to also then talk about issues that really matter to me. Но если есть возможность, развлекая человека, также поговорить с ним о каких-то вопросах, которые лично для меня очень важны. So that's why on my Instagram you'll see a lot of images of animals, for example, or certain themes around the environment, because those are things that, you know, I'm an animal lover, and having been able to travel the world, I can see how beautiful it is and wanting to share that with people. Я стараюсь об этих вещах поговорить. Например, в моем аккаунте вы видите очень много изображений живой природы и животных. Просто потому, что я люблю животных. И путешествуя по миру, я вижу, как прекрасен мир и как прекрасна природа. Мне хотелось бы поделиться этим со зрителями. Кстати, раз вы заговорили про животных и про природу, слушайте, а можно ли к живому человеку что-либо пририсовать или представить? Может ли живой человек стать арт-объектом в рамках вашей концепции? Most of my stuff is architecture or landscapes, but it's something I've done a little bit of is to work with people and celebrities. Чаще всего, конечно, я использую достопримечательности или природные пейзажи, но иногда удается поработать и с людьми, даже со знаменитостями. Люди не обижаются? No. Well, I've had people reach out saying they were really happy and like excited that I was using them. But I think I'm very conscious with what I do is that I never aim to offend or be rude. It's always done in a playful, fun and enjoyable way. Со мной зачастую связываются мои модели и говорят, что им очень понравилось, получилось очень здорово. Ну и понятное дело, что когда я что-то затеваю, я стараюсь никого не обидеть своей задумкой. Это всегда что-то веселое, забавное, креативное, игровое. Вы исследовали Лондон с помощью искусства главным образом, затем пошли все остальные города. Какой город удивил вас больше всего? So, I started in London, and London's great because it's got old and new architecture, and then opportunities started to come up where I could travel. And the city that really surprised me, one of the first ones I went to was Hong Kong. Я начал в Лондоне, как вы справедливо заметили, и этот город прекрасен для моих проектов, потому что там есть и старинная архитектура, и современная. Но когда я начал путешествовать по миру, первый город, который меня сильно потряс, был Гонконг. And the reason why Hong Kong was so surprising is because it feels like two cities in one. You've got Kowloon and then you've got Hong Kong Island, and it really is east meets west, and the architecture shows that as well. И Гонконг был таким потрясающим по той причине, что для меня это совмещение двух разных городов в одном. Есть континентальная часть Каолуна и есть остров Гонконг. И для меня это в одном месте восток, в одном месте запад, и они встречаются в одной точке, и это находит отражение в архитектуре. Слушайте, а раз мы заговорили про локации, существуют ли уголки Земли или объекты, до которых вы еще не доехали, но очень хотели бы их увидеть? So, somewhere I was meant to go just before the pandemic came last year, it was Taipei in Taiwan, and it was somewhere that had been on my bucket list for a long time. So, I'm hoping I can get there at some point. До того, как началась пандемия, у меня была запланирована поездка в Тайбэй, в Тайвань, и я очень давно хотел туда поехать, надеюсь, что рано или поздно этот проект все-таки удастся. А до Кижей-то в итоге доехали или нет?
Или это ваш первый заезд в Россию? This is my very first time in Russia. So St. Petersburg is my first experience of Russia, and I like it. So yeah, I hope to be able to come back and stay a bit longer next time. Я в первый раз в России, и Петербург в итоге оказался моим первым российским городом. Мне здесь очень нравится, поэтому все-таки я надеюсь приехать на подольше. Всегда у будущего туриста, сидящего дома перед картой или глобусом, или, не знаю, каким сайтом с турпоездками, существует некая мифологизация того или иного города, той или иной страны. Вот есть ли в вашей жизни такая страна или такое место, которое кажется вам малоизученным, но безумно интересным? Yeah. So back home when I told people I was coming to St. Petersburg, everyone said, "Oh, it's beautiful there. It's a really beautiful city." And they're not wrong. I mean, just the drive from the airport to the hotel, you go past some incredible buildings and landscapes. Вообще, вы знаете, для меня таким местом стал в итоге Петербург, потому что когда я дома говорила, что я сюда еду, все заранее говорили, что это потрясающее место и будет очень красиво. И это оказалось так. Я даже по дороге из аэропорта в отель на такси поняла, что городская архитектура очень интересная. But one of the great things about traveling as well is that you can learn about these destinations that you don't really learn too much about in school. And so, that's something I'm hoping to get a chance to learn a bit more about the history and the culture here as well. Возможность путешествовать по работе бесценна еще потому, что на месте, конечно, узнаешь гораздо лучше те места, о которых ты до этого знал только по учебникам или по литературе. Поэтому я надеюсь, что на месте мне, конечно, удастся побольше узнать о местной культуре. Вы побольше узнаете о местной культуре, потому что, как назло, в барной столице России закрыты все бары, поэтому ничего уж не поделаешь в данное мгновение. Понимаете, вам придется, Рич, наблюдать за культурными объектами Петербурга. Yes, I've not chosen the best week to visit St. Petersburg, but it's a good opportunity to get a bit of a flavor of it so that when I do come back, I know where to go and get a good idea for next time. Да, вы правы, пожалуй, не самое лучшее время я выбрал для своей поездки, но зато это будет возможность ознакомиться с местной атмосферой и примерно наметить себе места, куда потом можно будет вернуться. Слушайте, а вот не у всех людей есть такой навык, когда ты идешь по городу, который ты уже видел 100 раз, по улицам, которые ты видел 100 раз, но есть такие люди, которые умеют отключаться и как будто первым взглядом, первый раз наблюдать за этим городом, видеть его. Вот вы понимаете, о чем речь, и удавалось ли вам так, например, Лондон рассматривать? I think how I come up with my ideas is just when I started in London, it was a desire to find a way of looking at things differently to anyone else or differently to how I'd seen them before. Мне пришлось выработать этот навык, потому что когда я начал свой творческий путь в Лондоне, я вырабатывал видение окружающего, которое отличалось бы от того, как город видят другие люди. And in the process of that, I realized there was a lot of fun to be had if you could look at a building in a certain way and transform it into something completely different, or just be. I didn't even realize it was an art form until people started telling me it was art. Because for me it was just fun. It was just a sort of a bit of a silly hobby, but I loved it. И в этой попытке найти другую, новую точку зрения, свежий взгляд на вещи, я понял, что можно получить огромное удовольствие, потому что те объекты, которые уже в каком-то смысле намылили тебе глаз, вдруг предстают совершенно неожиданно, с неожиданной стороны, и ты можешь превратить их во что-то потрясающее, с чем они тематически никак не связаны. И для меня это просто был фан, было интересно этим заниматься. И только когда люди начали мне говорить, что я художник, я стал понимать, что это искусство. До этого я просто думала, что это такое немного глуповатое хобби. Ну и, насколько я понимаю, это дело вашей жизни, и вы не работаете на какой-то обычной скучной работе, вы сейчас живете только этим проектом. Yeah, so I left my job in 2016, and honestly, when I left, I made sure to leave on good terms because I thought I'd have to beg for my job back pretty soon. But no, that was 2016, so it's been sort of 5 years of this. Я уволился с постоянной работы в 2016 году и, сказать по правде, старался расстаться с ними очень вежливо, потому что
первое время думал, что, возможно, мне рано или поздно придется вернуться, и я не смогу зарабатывать на жизнь тем, что я делаю сейчас. Но вот прошли годы, и ничего не изменилось. Да, теперь я занимаюсь своим искусством на постоянной основе. В одном из интервью вы сказали: «Я так увлечен своим делом, потому что я нашел его, следуя за тем, что вызывало у меня интерес». Ну, по сути, то, о чем вы только что сказали. Как научиться так же, как вы? У вас есть рецепт, вот, чтобы наши слушатели сейчас подхватили и постарались быть счастливыми с помощью профессии? Yeah, so my hobby, this all came about because I was interested in papercraft on one hand, and then I was interested in photography, and then I also had a passion for travel. And it was by experimenting with different types of photography and then combining the papercraft in, I just managed to find something that I really loved. Мне очень повезло, потому что в том, чем я занимаюсь сейчас, соединились три моих самых больших страсти. Мне всегда нравилось возиться с бумагой и делать разные поделки из нее. Меня всегда интересовала фотография, и мне всегда нравилось путешествовать. Я придумал, что вырезать из бумаги для своего искусства. Я придумал, какие формы фотографии, какие жанры фотографии мне помогут. И все это вместе объединил в то, что мне доставляет удовольствие. Вы как-то в интервью сказали: еще с юности я знал, что хочу заниматься чем-нибудь творческим. Я увидел отпечатки пальцев на персонажах первых мультфильмов о Уоллесе и Громите и понял, что ведь кто-то физически сделал этих персонажей. Речь о детализации в мультфильмах. Вот недавно ходил мем про персонажа суперсемейки, где у него ворсинки на футболке прорисованы. А насколько вы сегодня дотошный мастер? Yeah, so what I loved about Wallace and Gromit is that it wasn't made by a computer. You could really see, you could see the details, and I like the imperfections of it. And I try with my papercraft, although I try to make it neat and tidy, I like the fact that you can see that it's made of paper, and that's why I'm holding it as well, because otherwise you might think it's just CGI or computers. Я, возможно, дотошен, но, откровенно говоря, в этих рукотворных вещах мне как раз нравится их несовершенство. В Уоллесе и Громите мне нравится то, что видно, что это сделано не на компьютере. И в том, что я делаю, я тоже стараюсь оставить какой-то след, который выдает зрителю то, что работа сделана вручную, а не с помощью фотошопа. Именно поэтому силуэты я всегда держу в руках, и мои пальцы видно на фото. Это мы вам потом покажем кукольные мультфильмы советские, союз мультфильмы, которые тоже сделаны не на компьютере. Это, к сожалению, видно. Так, хорошо. Что касается контента, насколько вы вообще много времени проводите в Инстаграме в качестве потребителя контента? So I really enjoy following other artists and people who are just doing things a little bit differently. I think Instagram's got a lot of people who take photos of themselves, which is fine, but someone that I really like is Kevin B. Parry, who is a video sort of creator, and he does these trick videos which are very clever, very surprising, and never predictable. And I find his work very inspiring, and he's always someone that I recommend people go and look up. Я люблю, конечно, смотреть на что-то, что не похоже на то, что делают все. Большинство людей выкладывают свои собственные фотографии. Это не оставляет так много пространства для воображения человека, который смотрит на эти фотографии. Поэтому я ищу людей, которые делают что-то нестандартное, творческое. Тот аккаунт, за которым я постоянно слежу и который я другим рекомендую, это Кевин Би Перри. Он делает короткие видео, в которых всегда есть эффект фокуса, если угодно. Там всегда какая-то неожиданная концовка, которую зритель не может предугадать. А какой неожиданный фидбэк вы получали от поклонников в соцсетях или, может быть, в офлайне? I get a mix of feedback. I get some people who just don't understand what it is that I do, which is fine. And then I get some people say the most sweetest things, like it's made them change the way that they see their own city. You know, they say to me the walk to work was different because they started looking at the buildings around them and trying to get ideas. Фидбэк всегда бывает очень разный. Некоторые люди вообще не понимают, что я делаю, и это озвучивают. И это нормально, не вижу в этом никакой проблемы. Но иногда получаю очень трогательные комментарии. Чаще всего люди говорят, что я позволила им по-новому посмотреть на их собственный родной город. И даже их ежедневная скучная дорога на работу и обратно превращается в интересное путешествие, потому что они начинают видеть вещи вокруг себя в новом свете.
А что касается каких-то продюсирований, получали ли вы неожиданные предложения, например, создать мультфильм с дополненной реальностью? И вообще, насколько ваше искусство закрыто в собственном жанре? Насколько оно закупорено в собственном жанре и способно ли направо и налево? Yeah, so I've been very lucky. I've had a lot of really great brands approach me to do collaborations with them, which has led to some great opportunities. Мне вообще повезло, со мной очень много крупных брендов уже связывалось, предлагало мне посотрудничать. Для меня всегда это интересная возможность. So probably the most exciting one I've done would be the collaboration I did with Will Smith for his film Gemini Man, where I went to Hungary and I had 10 minutes to film with him, which was stressful because it was only 10 minutes, but it was great fun. Наверное, самое неожиданное предложение поступило от Уилла Смита, который снимал фильм в Венгрии. Я приехала на съемки, у меня было всего 10 минут на реализацию совместного проекта, что меня довольно сильно стрессовало, я волновался, но в итоге получилось очень интересно. But what I would absolutely love to do, this would be my dream, would be to work with a band or a musician to do sort of a music video in my style, maybe collaborating with other, videographers, but that would be something I'd love to try and do next. Что мне хотелось бы сделать в будущем, это снять какой-то видеоклип в моем стиле. Может быть, конечно, поработать с профессиональными операторами, но добавить в это что-то свое. Какая ваша любимая группа или какой исполнитель должен спеть песню, на которую вышел бы клип? This is such a cliche being a Brit, but if I said Coldplay, I think they'd be good because they're a bit quirky and eccentric and colourful. So I think Coldplay would be good fun. Наверное, это что-то банальное, что вы могли бы услышать от любого британца, но я все-таки назову Coldplay. Для меня они достаточно странные, эксцентричные, и это для меня воплощение вообще британской необычности. Мне было бы интересно с ними. Обычно творчество является в том числе инструментом внутреннего познания, самопознания. Вот чего вы ждете от собственного творчества? Возможно, каких-то внутренних перемен, которые могут произойти благодаря тому, чем вы занимаетесь? That's quite a deep question. I'm very fortunate that I still love it. I'm just very happy that I found something that 6 years on from having started doing it, I still absolutely love it. And then just the pleasure that I get from that, I think also helps I try and encourage other people because I get asked a lot by young photographers or young creatives, how do you get into it? How do I start my career? And so something that I try and do is to help other people. So, try and give back a little bit. Спасибо, очень интересный и глубокий вопрос. Отчасти, наверное, мне полезно понимать о себе, что я могу чем-то увлекаться на такое продолжительное время. Уже 6 лет я этим занимаюсь, и это по-прежнему доставляет мне удовольствие, по-прежнему меня радует. Поэтому это важный инструмент самопознания. Ну и помимо этого, для меня мое творчество — это способ что-то изменить вокруг меня, позволить другим людям, помочь другим людям самовыразиться. Я очень часто получаю вопросы от начинающих фотографов, которые спрашивают, как им найти себя, что им делать в творческой сфере. И у меня есть возможность что-то им посоветовать. Это очень здорово. Ну, давайте к выставке перейдем. Что непосредственно можно увидеть в Ирарте с сегодняшнего дня в рамках вашей выставки? So, yeah, my exhibition is filled with photos from all of the 6 years that I've done this, including the first one that I did with Big Ben. And then if people do go along, probably my most favourite photo there is one of the Dalmatian dog. So look out for that one if you do go. But I think just generally it's a real mix of what I've done over the last 6 years. And there's also some video installations that I've done as well as the still photos. Это большая ретроспектива всего, что я за эти 6 лет успел сделать. Достаточно репрезентативная выборка. Там в том числе есть самая первая работа, которую вы уже упомянули, те самые гигантские часы на фоне Биг Бена. Есть также произведение, которое лично мне больше всего нравится. Это многоквартирный дом в Базеле, который превратился в далматинца. Если придете на выставку, обязательно поищите эту картинку, она моя любимая. Ну и в целом, да, это большая интересная выборка всего, чего я достиг к текущему моменту. Есть даже короткие анимации. Ну вот под занавес, вот спросят, увидит кто-нибудь из слушателей и спросит, ну а почему не в фотошопе-то все это можно было бы сделать? Зачем так заморачиваться? I think
the thing is, I mean, because I started, it was so analog, it was so sort of just basic, and I just didn't know how to Photoshop out. So that's why I literally went somewhere, held up a piece of paper, because I didn't know any other way of doing it. Я вообще начал очень аналогово, просто потому что сам в фотошопе на тот момент не умел работать. И все началось с таких простых аналоговых затей, просто вырезать силуэт из бумаги, подержать его в руках, снять кадр с силуэтом, просто потому что я не знала, как это совместить в редакторе. But like the travel is so much a part of it. Like I love the travel as much as I love coming up with the ideas. So if the travel wasn't part of the equation, I'm not sure I'd love the whole thing so much. Но в итоге получилось, что вся эта возня и все эти сложности, они как раз добавляют процессу, они делают его приятным. И в конце концов я начал наслаждаться им именно в таком виде. И теперь уже понимаю, что без всех этих затруднений, возможно, мне бы так и не нравилось то, чем я занимаюсь. Ну что ж, друзья, оценить все это можно с сегодняшнего дня в музее Эрарта на выставке Paperboyo, вырезать, вставить. Сегодня в прямом эфире Авторадио, британский фотограф МакКор, инстаграм-аккаунт Paperboyo. Заходите, знакомьтесь и заходите в музей Эрарта, где можно все уже в большом масштабе увидеть своими глазами. Переводчику музея Эрарта Яне Горбовских огромное спасибо. Рич, вам хорошего Петербурга, замечательной России, несмотря на ограничения по досугу. Ну и надеюсь, что Петербург все поймет, все считает и получит удовольствие от выставки. Thank you so much. Thank you for having me. Авторадио представляет